Всем привет! Сегодня поговорим о ошибках, которые случаются при установке камина. Зачастую это происходит, конечно, с людьми, кто, так скажем, не специализирован в этой области, дилетант, вот. Но и, так скажем, с монтажниками, которые решили попробовать себя впервые в установке каминов. Во-первых, зачастую заужается диаметр дымохода. Диаметр дымохода у любого твердотопливного прибора должен соответствовать выходящему непосредственно самого прибора. Во-вторых, зачастую не соблюдаются зазоры между стенками, которые нагреваются. Третья одна из распространенных ошибок, когда корпус термокороба привязывается непосредственно к корпусу самого камина. При нагреве, как мы знаем, материал, сталь, металл расширяется, и при этом весь короб, который выстраивает вокруг человек, клиент, потребитель, он лопается за счет расширения. Также одна из распространенных ошибок – это использование несоответствующих материалов для изготовления короба, то есть использование материалов, которые не соответствуют классу НГ, то есть не горючие, вот, либо использование материалов не горючих, но не теплоизоляционных. Еще одна из распространенных ошибок – это отсутствие вентиляционных решеток в коробе камина. Кто-то забывает ставить, кто-то не знает, что вообще необходимо их ставить. То есть решетки – это не только декор, но это обеспечение нормального потока конвекционного воздуха через короб. А это охлаждение самой топки, ну и непосредственно нагрев помещения.